Оли, черно-белый Коли. Он совсем малыш, пока учит Оленька щенка. Будешь жить теперь со мной, вот твой коврик шерстяной. Мягкий, теплый, трогай лапкой, будет он твоей кроваткой. Это миска для еды, это миска для воды. Хочешь мячик, забирай, осторожно с ним играй. Только глупенький щенок перепутал все, что мог. Коврик зубками трепал, миску лапками попал. Мяшку соль чуть-чуть не скушал, плохо хозяйку слушал. А теперь гулять пора, чур не бегать со двора. В лужице не пачкать лапки, уток не гонять по грядке. А щенок бежит по лужам, заскочил сперва он хрюшем. Заглянул Барбосу в будку, поохотился на утку. Оля на щенка сердито налила воды в корыто. Принесла из дома мыло, непослушного помыла. А теперь, щеночек мой, мы с тобой пойдем домой. Принеси свою расческу, причешу тебе я шерстку. Вот какой красивый пес, дай потрогаю твой носик. Ночь пришла, ложимся спать. Ты на коврик, я в кровать. Был щенок у Оли, черно-белый Коли. Время шло, малыш подрос, он теперь послушный пес. Конец! Меня зовут Лавров Ваня, мне просто 5. Меня зовут Ярослава Осача, и мне 5 лет. Меня зовут Грищенко Елизавета, мне 6,5 лет. Спасибо за внимание!